Ну, пацаны остались. Так, сейчас, секундочку. Ну, если правильно этих бы хотя бы продать, правильно. Цесарки. Вот 310 разных 400 рублей. Так, ладно, цесарки. Всякого вот в таком вот объеме и цесарочек продает. А кто хозяин цесарок? Это с какого хозяйства? Откуда? Воронежской области? Хорошо. А номер телефончика можете озвучить для людей, если кто-то будет интересоваться? Так, ну, доминанты рябенькие тоже, да? Это доминанты. Сейчас по цесаркам спросим номер телефончика у людей. А, вот. Вы можете, пожалуйста, если не трудно, озвучить номер телефона, если люди будут интересоваться цесарками, потому что будет видео выкладываться на YouTube. Да, ну да, просто скажите, я думаю. 960, 3 единицы, 43, 37. МТС 8 910 241 77 63. Вот, так что я думаю, если что, можно будет обратиться, да, перезвонить в Воронежской области. Очень хорошо. О, Легорны. Тоже оттуда же, наверное. Хозяин, так понимаю, тот же самый. Вот несушки, кстати, тоже очень достойные. Конкуренты красненьким, самоотстраненным сейчас. У нас люди это пользуются спросом. Так, сейчас, секундочку. Кура супер. Давай, 330. 330 рублей, да? Да, 330. Легорн. Почем? 330 рублей курочка. 330? Да. Бело, несутся. Ну, это Легорна, конечно. Это же самая знаменитая порода в России раньше была. За фабрики все были несушки именно на Легорнах. Тоже доминанты. Все это сейчас самые распространенные. И Легорны. Скажите, а вы откуда? Завод? Так, ладно, заняты люди, трогать не будем. О, тут не обойдешь. Так. Все перекупы. То есть вот так. Все разнообразие. Да. Это у нас повероли, да? А кто у нас хозяин? Какие? Добрый день. Добрый день. Скажите, вы можете на камеру рассказать немножко о своей птице? Это у нас фавероль, я так понимаю, да? Да, это фавероль. Хорошо, в какой цену, если вы продаете, в какой цену у вас? 2 рубля. 2 рубля голова. Да, 2 рубля голова. Так, а что еще у вас, какое направление здесь, кроме фавероли? Косинфины. Это кохи, что-то они на кох не похожи. Разве? А что, у них гребни плоские? Ой, это самое, а не розочкой. Какие должны быть? Не знаю, обычно... Молодой человек. Стоп, секундочку, я перепутал с Виандотом. Виандотом? Да, все, извиняюсь, это не это, правильно, это кохи, все верно. Это с Виандотом перепутал, я о своем наболевшем. Поэтому я ищу просто Виандотов, поэтому и слух. Ладно, скажите, в какой цене у вас? 2 рубля. 2 рубля. Это арпентон от нас, серебро. Арпентон. Косинфин голубой. Темно-голубой. Ага. Эти по 3 рубля. Хорошо. Эти по 2 рубля. Это шабо. Ага. 1000 рублей. Так, а вы номер телефончика можете свой озвучить, если кто-то интересно будет? Ага, вот они, есть номера телефонов. Пожалуйста, если кому-то интересно, звоните. Вот так. Ладно, пойдем дальше. Все, спасибо, удачи вам. Да.
Так, кролики, цены разные тоже. О, какая. Так. Так, вот, пожалуйста. Так, а что ж там? А, не, видно, вот. А в какую цену кролики? 2,5. 2500, это у нас. Эти 1,5. Ну, а порода? Калифорнийцы. Калифорнийцы, да? 1500, да? Так, это у нас австралийцы? Да. Сколько цена? 2,5. 2,5. Так, это у нас что? Это баран серебряный. Баран серебряный. Цена? 3000. Так, это у нас Тоже баран. тоже баран. Цена такая же, да? 3000. 2,5. Ага, понятно. Все, спасибо. Удачи вам. Так, ладно, это все у нас. Это у нас не голошейки, нет. Фазаны. А в какой цену фазаны? По 1000. По 1000 рублей, да? Так, тесновато идут, да? Хвостики. Так, а это корольки, да? Ну, вроде бы, да. И какую цену корольков? По 500. 500 рублей петушок. Ну, вот, тоже сейчас бедные, тяжко им сейчас. Так, тоже калифорнийцы. Ох, экзотика. А кто хозяин здесь? Что же за кролик такой? Рекс, да? Это молодой. Какой же цена Рекса такого? 4000, да? Ну вот люди занимаются. Тоже карликовые, да? Охи. Это все тоже. Обратите внимание, и клеточки все подготовлено. Люди занимаются целенаправленно. Все продумано. Это карликовые. Тоже. Кофе. Так, цыплята брамы. И цыплятки. А цыплятки отношение какое-нибудь имеют к этой птице? Или это... Да. А? Вот эти белые. Это химки Арпингтона. И какую цену цыплят? 350, 300, 250. 350. 200. То есть от 200 до 350, да? 250. От 200 до 350. В зависимости, наверное, от породы и от возраста, да? От 8. Ну, конечно, возраст тут, наверное, сколько им, наверное, недели 2? 2,5. Ну, недели 2. Орлов, Да. Пройдем, ну-ка. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну, это гигант, конечно, здоровый, ничего не скажешь. Так, пуховые. Так, а кто здесь хозяин? А кто хозяин здесь птицы? Пуховые тоже. Ну-ка. То есть действительно крупная птица. Люди занимаются.
Рома, ну кинь синего, Рома. Уважаемые голубеводы, это любимая масть Валентины Ивановны Детушевой. Вам, конечно, такие не нравятся, а я тащусь. Спасибо, Роман. Я как это говорю. Это знакомые лица. Ну, я ты мне позвонишь, я ему приду. Конечно. Да. С какого года держите птицу? Ну, Да я родился в Голубятне. папа занимался, да? Да. А как фамилия, имя, отчество папы, царство ему небесное? Да, за Царство Небесное. Да. Ну, были такие, Харитонов Иван Артемович. А теперь вы сами представьте. Да, Виктор Иванович теперь. Живете где? А я живу в Березовке. Вы в Брусовом, а я в Березовке. Да. Район какой? И смотрю ваши Район какой? Ивнянские. Ивня. Да. Ага, понятно. И смотрю ваши ролики все время. А как часто приезжаете в Курск? Ну, работа мешает. А так часто. Да? Я и сегодня час уехал дальше. Ну, думаю, давно в Курске не был. А скажите, пожалуйста, что предпочитаете? Вот все мы занимаемся голубями, но кому-то нравится крылышко, кому-то клювик. А мне, например, нравится полет. Что вам нравится? То же самое, что и вам. Да? Крылышко и полет. Главное полет. Главное полет. Да. Полет птицы. Вон там Лешка смотрит, голубя взяли они вот со Славиком. Вот с крылом голубеночек. Я хотел все спросить, думаю, или у Алексея. Хотел спросить, я смотрел там, Сережа, голубят смотрел. Гнездо главное, Вань. Вот, длинное гнездо, и это самое, чтоб не вывалили. Но открыто, ни перегородки нету, ничего. Голубята сидят, голубка сидит на ней. Как они не лезут к ней туда? Ну вот у меня и перегородишь. Я не виновата, что мне... А это кто тут ходит? Тодоровский район, да? Здравствуйте. Здравствуйте, Валентина Ивановна. Сергей Викторович, обратите внимание, кого я нашел, вернее, кто меня нашел. Валентин Иванович, нас снимать не надо. Да снимите, пожалуйста. Леша, покажись. Леша, покажись. Вот этот человек Сережки, привет. 3 года не приезжает. Наверное, я его плохим чаем напоила. Чай из водки его будет ждать. Водку мы не пьем. Леша, Сереж. когда приедете? А когда? Был праздник, вы спрятались куда-то. Снимать не надо. Сережа, смотри, какие люди, сыночек. Он не женатый, сыночек, холостой. Валерочка, ну повернись, ну повернись. Я ж ваш район люблю, хоть вы и ругаетесь на меня. Привет передай. Что ты прячешься? Прокричи, Сережа, привет. Слышишь? Вы не гоняете? Как? Вырывать и порвал эту 1000. Где-то кто-то еще меня кричал, сними меня. А если сплошного дикаря, допустим, кинуть? Как ты считаешь? Ну, орех дадут, да? Орех выдадут. Он тебе спросил, он тебе расскажет, что? Он же Он знает, расскажет, я Кто знаю. ее- Это кто ее друг сносил? расскажет. Кто ее сносил? Такого наговорить. кто ее сносил. Ни один селекционер не выйдет. Леонид, по-моему, он просто бизнесмен. Валентина Ивановна, вот снимите его, какая, кстати, голубочка сидит, красненький. Ну, достойный ведь, достойный. Не могу на красненьких смотреть, только Вы не на... правы, люди любители. Только на синеньких. Посмотрите, какие у него он А еще которые в небе. Вот там сидит красненький. Вот, А как, еще как что, статуэтки. Ну, что хорошо. у Романа Батьковича в руках? Да. Не, красненький тут хороший есть. Роман, как вам российская валюта? Что-то обмельчало нынче. Да? Раньше было то, что доктор. Слышите, то, что вы ложите в кошелек, сейчас уже, наверное, кроме пирожка ничего не купите. Ну
да, правильно вы говорите. У него вырвалось, улетело. Нет, Рома, он-то удет. она голубка по чернохвосту Он-то удет. или как? По белохвосту. Что у нее больше замешано? Чисто Кировоград. Здесь стально-поясный. Сплошные. Ну, они такое выкидывают иногда, но вот она не будет давать, она будет язык давать. Ну, так это млютные качества. Во-первых, вот эти краснопоясые, они зачастую там... Ой, Сергей, посмотрите, кто... Чью водичку мы пьем, Сережа? Сашенька, передай привет Брусовой, Саша. Да, я тебя поцелую. Как ты сама? Дедушка, как у тебя дела? О, внук у меня уже воюет по полной программе. Ну и ты все-таки тянешься ты к голубям, да? Золото, это я ж больной. Да? Да, вот кило... Вот сплошные. Кировоградский тут. Вон тот нижний, да? Для голубчонка, вон на полуходе. Ну такая она более интересная. Это Леша, потяжелее. вот что на ящике у нас такая есть, приезжай. Какая? Потяжелее. Первая? А Что это на полегче ящике? голубчонка. А, на ящике, вот это вот какая. А еще, Алексей, ну, блин. Это все кофе. Фазаны золотистые и такие. Леш, на, ты тебе удобно. Так. Так. Так, я извиняюсь, хозяин, кто у нас? А не скажете, цену не озвучите? Цену не озвучите? Сколько у вас стоят фазаны? 15 парок. Так, это Синий павлин, черноплечий 20. 20 тысяч пар черноплечий павлин, да? А золотистый? Это не мои. Это не ваши, да? Понятно, ну тоже. А почему вот эти курочки? По 400 Так, ну рублей. вот хозяина нет, Сейчас он конечно. придет. Сказал по 400 рублей. Цены, конечно, посмотреть. Необычная птица, совершенно необычная. Так. И самочка пара вон ее. Так, это андатры. Андатры. Сейчас. Да, брат, это самые кофе цены такие. Андатра. Эй, крыса водоплавающая. Ну это, сейчас он день ладно, гляньте. Ну вот люди занимаются. Цены, правда, не знаю. Надо спрашивать. Ну и сразу видно. А в какую цену андатра, извините, можно побеспокоить? Кто хозяин? Так, ладно. Так, хозяина нет, где-то ходит. Так. 1500. Так, чтобы ты... Это кофе серебристый. Давай. Так, Валентина Ивановна, где она у нас? Так. Так. А перепелочки в какую цену? 150 самцы, 170 самки. 150 самцы, 170 самки, да? Ну-ка, что ж вы подзаснули? Вроде солнышко светит. Так, а цицарки в какую цену? 500. 500, но это уже другие цены, да, 500 рублей. Ну, горе хапнули они, конечно, подрастрепаны. Мясо есть. На яйцо и на мясо, и на сетке хорошие. Ну, это доминанты. Да, кстати, на сетке они действительно хорошие. Доминанты у меня как-то из 8 4 сразу же село. Как-то была у меня ситуация, купила 8 доминантов рябеньких. И в течение сезона первого же они прям 4 штучки сразу сели.
Так, ну что? Ребят, какую цену идут уже? 2000 голова. Откуда ж птица? А? Откуда сами-то? Коренева. Это Курская область тоже, да? Ну вот люди занимаются тоже. И вот такой 2000 голова. Этот наоборот помогу. Этот он не стал сейчас. Он начнет ворковать. А это у нас петухи. Ситцевые. А кто у нас хозяин петухов? Дерутся. Это на ситцевые, да? Да. Это как они идут? Как направление или это ливенские? Как они идут по породе? Ливенские ситцевые. Ну понятно, это. Какой же цена петушок? 1000 рублей петушок. Ну смотрю, дрочливые, да? Война у них там все побитые. Ну это. Сейчас одного вывода лидера нет. Да, да, пока они между собой. Понятно. Это все ливенские, да? Да. Начали девок делить. Это все ливенские. У кого-то, ну, в принципе, они все так однотипные, да? Только что мастью. В основном. Вот такая крайность. Ну, вот люди занимаются. Но это еще молодые, они первогодки еще наберутся. Им еще набираться и набираться, я так подозреваю. Потому что для ливенских они еще не вытянули, что называется. Она и видны, он еще нету. Спор молодые совсем еще. Ну, какую цену говорили? Петушок 1000 рублей. Ну, это по-божески. Для молодого. Хорошо. Ага. Куда ж дешевле? Да, да, это дешево, да. Ну, это дешево для ливенских. Там ценники у них 2-2,5 рубля петушок. Так, ладно, пойдем дальше посмотрим. Ну и павлинки, да? В делах разум. Ну да, молодцы, занимаетесь. Удачи. Так. О! Поверольки молодые, кохи молоденькие. Так, а что ж там? Кролики. Опять, да?